Все типы костров можно разделить на категории: для подачи сигналов, для ночевки в холодное время года и для приготовления пищи. Тип костра звездный – костер длительного горения, который хорошо распространен в Сибири. Очень жаркий, и на нем удобно готовить пищу. Чтобы сделать такой костер, потребуется от 5 до 10 бревен нужной длины и толщины. Костер складывается в виде звезды, в центре которой разжигается огонь. По мере сгорания бревна пододвигаются ближе к пламени, к центру. Лучше брать древесину твердых пород, такие как береза или дуб. Но я нахожусь в хвойном лесу, поэтому взял сухую сосну. Диаметр бревна примерно 8 см, длина 60 см. Костер горел 4 часа, за это время я успел насладиться природой и приготовил простой обед. Для ночных походов, по моему мнению, он не подходит, потому что требует постоянного присмотра, но для приготовления пищи в самый раз. Напишите в комментариях, какими типами костров пользуетесь вы. Нравится ли вам такой тип костра? Надеюсь, вам будет полезно это видео. А на этом все. Всем удачи и до встречи на канале Зеленый Горизонт.